Наша планета скрывает множество тайн и загадок. Временами Земля похожа на живое существо, которое живет своей особенной жизнью и время от времени удивляет нас чем-то новым. Яхта Мэйкин совершала круиз по Тихому океану. Погода была безветренной и солнечной, так что экипаж судна наслаждался путешествием. Но в один прекрасный день путешественники стали свидетелями необычного явления. Когда экипаж этого корабля готовился к плаванию в южной части Тихого океана, люди понятия не имели, что станут свидетелем чего-то необычного. Матрос корабля, следовавшего по курсу в Тихом океане, обратил внимание капитана на необычное явление по правому борту. Было решено подплыть ближе к странному месту, команда даже не подозревала, что ждет их дальше. Океанские воды внезапно стали менять свой цвет. Сперва показалось, что на волны просто упала небольшая тень. Но небо было чистым, и лишь на горизонте виднелось несколько белых облаков. Затем по водам океана стало расползаться непонятное темное пятно. Сначала оно было похоже на растекшееся масло или нефть. Но поблизости не было ни одного судна. Да и само пятно продолжало увеличиваться. Сначала моряки подумали, что это была отмель. Но когда они подплыли ближе, то обнаружили нечто совершенно другое. Взгляду экипажа открылось странное зрелище. На поверхности воды плавало множество маленьких камешков. Со 100 метров капитан решил, что наткнулся на отмель. Однако, уже в непосредственной близости оказалось совсем иначе. Оказалось, что вода вокруг устлана застывшей вулканической пеной, пемзой. Про пемзу был отдельный пост. На океанской глади появилось целое поле пемзы, будто берег внезапно материализовался посреди водного простора. Временами даже казалось, что яхта налетела на мель. Лишь проплешина чистой воды позади судна напоминала, что это не отмель, а плавающая вулканическая пена. То, свидетелем чего они стали, было поистине удивительно. Это было огромное количество пемзы на поверхности воды. Со стороны выглядело как суша. Они решили разглядеть это явление и направили корабль прямо в это место. Но то, что произошло дальше, можно назвать гранью между жизнью и смертью. Почему это появилось так внезапно? Когда они проплывали через это образование, то заметили, что оно начало расширяться. Экипаж решил увеличить скорость корабля, чтобы поскорее выбраться оттуда. Видя, что пемзы вокруг становится все больше, путешественники решили поскорее убираться из этого места. Капитан заметил полосу чистой воды, идущую через пемзовое поле, и принял решение направить корабль прямо по ней. Команда решила не рисковать и прибавила скорость, пытаясь побыстрее убраться со странного поля. И это было верное решение. За кормой раздался приглушенный грохот, будто под водой взорвалась бомба. Поспешность мореплавателей была оправданной, ведь через несколько минут они стали свидетелями извержения подводного вулкана. Вода на горизонте заклокотала, а в небо ударил мощный столб дыма и пара. На поверхность стала пробиваться вулканическая лава, которая мгновенно застывала, образуя новый остров. Вот так посреди океана появился новый участок суши. Задержись капитан в пемзовом поле хотя бы на пару минут, и яхта оказалась бы прямо в центре извержения. Вот что называется «повезло». Экипаж завороженно смотрел на зарождение нового острова. Это действительно было потрясающе. Они начали осознавать, насколько им повезло вовремя выбраться оттуда. Конечно, потрясающая история, но очень похожа на неправдоподобную сказку. Ну, плыли по скоплению пемзы, ладно. Но то, что прямо через пару минут произошло извержение и появился остров, как-то смахивает на художественный вымысел. А вы верите в эту историю?